Друзья, всем привет! Вы находитесь на канале Веста Гражданка, и в этом видео я буду проклеивать свой бардачок. У меня есть специально приобретенный для этого комплект обивок бардачка. Там 3 тряпки на самоклеющейся основе. Ей мы и проклеим наш бардачок. Не, конечно, вы можете все дело проклеить моделином самостоятельно, но зачем что-то изобретать, когда есть готовый вариант. Стоит он недорого, 550 рублей. Брал я его в магазине Лада 63. По промокоду Веста Гражданка вы получаете скидку 5% на весь товар. Ссылка будет в описании. Если же вы возите вот как раз в бардачке какие-то ключи, какие-то бренчащие предметы, ручки, гайки, что угодно, это для вас. Если же у вас там кроме страховки нет ничего, в принципе вам это и не надо. Также в этом видео я проклею свои колодцы приборной панели, потому что когда я заменил их на черный глянец, у меня сейчас все в черном глянце, в черном лаке или рояльный лак, как их угодно называете, у меня появились скрипы. До того, как я туда не лазил, ничего не было, все было хорошо. Но теперь они есть. Поэтому я их сниму и проклею моделином. Ну а теперь все просто. У нас есть 3 части. Первая часть – это обивка бардачка нижней и левой боковины. Вторая часть – это правая боковина и задняя стенка. И третья часть, вот эта малюсенькая, это малые крышки бардачка. Естественно, нам необходимо обезжирить все наши поверхности, на которые мы будем клеить. Ну и как я сейчас наклею все это дело, я вам покажу готовый результат. Вот так выглядит законченный вариант. С одной стороны заклеено все, с другой стороны задняя стенка, пол, низ, как угодно это называйте. В принципе, изначально стандартно была только вот эта штука. Вот это все мы заклеили. Ну что ж, утеплили как надо. Теперь я сниму вот эти колодцы. Потому что, повторюсь, поскольку залазил, начало дело скрипеть. Нужно здесь будет открутить 2 торкса на 20. После чего мы ее вынем. Причем сначала вытаскиваем одну сторону левую, допустим, потом правую. Ну и там покажу, что буду проклеивать и как это буду делать. Снял я накладку. У меня была проблема вообще вот в этом вот месте. Вот с этой стороны. Где-то здесь, короче, как будто бы она у меня трещала. Поэтому заморачиваться особо не будем. Я тоже много смотрел видосов, в которых клеют и резинками какими-то, и чем-то еще, с пленом и так далее. Я возьму просто моделин, я его аккуратненько вот такими вот небольшими частями нарежу. И по контуру, уже по контуру буду приклеивать. И я думаю, все у меня получится, все мы победим. Вот эту штуку саму мы снимать не будем. Это ни к чему, я считаю, потому что, ну, как бы это странно не звучало, тем более от меня, что нефиг лезть туда, куда не нужно лезть. Мы ее не снимали, она стоит нормально, она не скрипит, не жужжит. Также и рамку вокруг магнитолы я тоже не буду снимать, потому что она не издает звуков. При езде звуков лишних никаких нету, поэтому зачем туда лезть. Проклею, поставлю, проедусь и скажу, помогло или не помогло. Обклеил полностью по периметру. Все по периметру. Сами колодцы не обклеиваю, не вижу в этом смысла. Они у меня не скрипели, не жужжали, все было хорошо. Был звук у меня с одной левой стороны. Следовательно, все это мы дело сделали. Поставлю, проедусь, скажу, что к чему. Вот тут вот чик. Материал хороший, моделинчик продается как огромными листами, так и типа как изолента, знаете, такие моточки есть, стоит не так дорого, там изолента, этот моточек из моделина стоит рублей 50, ну а такие вот штуки везде по-разному. Материал нужный, для нашей тачки вообще нужный материал. Раз уж моделин попал ко мне в руки, и решил дойти до вот этой штуки тоже, которые закрывают у нас блок предохранителей, так как мне ее неоднократно уже приходилось снимать. Просто моделином на вот эти вот пластиковые заглушечки, которые заходят, у нас как раз маленько моделина нанес, что на одну, что на вторую. Все, встала четко, звуков не будет. И в принципе она и особо не ходит теперь. Такие дела. Друзья, ну все я проехал, все хорошо, ничего не скрипит, ничего не долбит. Добился того, чего как раз таки и хотел. Все стоит на своем месте, все у меня прекрасно. По поводу бардачка. Бардачок шумованный, прикольная тема. Ну, в принципе, ключи особо не возил, но есть такая движуха, почему нет. По поводу колодцев. Когда будете их делать, верхнюю часть, ну и вообще места соприкосновения
Оставляйте зазор миллиметров 5, как бы там и так материал сработает, но оставляйте зазор, чтобы материал в дальнейшем не торчал у вас в щелях, чтобы вы его потом не видели. Ну и по поводу того, что я там на вот эту часть моделинчика одел на сам фиксатор, откровенно говоря, это одноразовая вещь. Если ты его потом будешь снимать, эту крышку, то, скорее всего, моделинчик оторвется каким-то образом, сдвинется, и нужно будет клеить по новой. Но на данный момент он стоит туго, жестко, и все классно. Огромное спасибо, что посмотрел это видео. Подписывайся на канал, на Инстаграм, в Инсте там на самом деле чаще бываю на связи. Ну и вообще связь поддерживать можно обратно легко через Инсту, ну или через ВК.